Привет, друзья! Это Hisense A5C, первый в мире смартфон с цветным E-Ink дисплеем. Ранее на канале уже вышло видео по его распаковке. Кто не видел, вот здесь сейчас будет подсказочка, ссылочка в описании под видео. А в этом видео я предлагаю вашему вниманию его подробный обзор. Итак, поехали! Для тех, кто не видел смартфон, покажу. Он у меня вот такой вот красивый, голубого цвета. А начну я с того, что не успел сказать в распаковке. И первое — это размеры. Высота смартфона составляет 154,1 мм, ширина 74,6 мм и толщина 8,1 мм. Весит смартфон 158 грамм. Далее, для того, чтобы размеры были понятны, сравним с Hisense A6 и с Yotaphone 2. Yota, как видите, намного меньше, а Hisense A6 по размеру похож. Ширина у них идентична, но высота у A5C немножко меньше. Даже флип-чехол от Hisense A6 по большому счету подходит. Разрезы для кнопок совпадают, немножко по высоте, а пятый меньше. Я ношу в этом чехле, мне это особо не мешает. Далее я хотел бы исправить свою ошибку, которая заключается в том, что в распаковке я неверно указал количество сим-карт. Вот этот лоточек, он ввел меня в заблуждение. Сюда можно вставить 2 сим-карты. Но работает при этом только одна сим-карта. Второй лоток, несмотря на то, что сим-карта вставляется, предназначен исключительно для microSD. И последнее по внешнему виду — это стекло. Стекло здесь абсолютно плоское, оно не 2,5D. Эффект 2,5D создается за счет вот этой вот пластиковой вставочки между стеклом и корпусом смартфона. Идем дальше. То, что мы сейчас перед собой видим, называется локскрин или экран блокировки. И это то, что телефон показывает по умолчанию, когда экран заблокирован. Экран блокировки умеет показывать время, число, день, месяц, погоду и уведомления о пропущенных звонках или сообщениях. Можно поменять обои, прочитать здесь какой-нибудь мотивирующий девиз, которые постоянно меняются. Внизу мы видим данные об остаточном заряде батареи. Сейчас посмотрим, как локскрин настраивается. Для этого нужно пойти в настройки и выбрать пункт Lock Screen Desktop and Wallpaper и далее Lock Screen. Здесь есть несколько видов экранов блокировки. Тот, который мы видели, он стоит по умолчанию. Здесь можно выбрать разнообразные обои, либо единичные обои, либо слайд-шоу. Давайте попробую поставлю вот такую башню. И можно выбрать вместо цифровых часов аналоговые. Получаем вот такой вот вид. Далее, второй вид локскрина похож на первый, отличается только тем, что вместо обоев на весь экран у нас обои получаются в таком вот маленьком окошечке. Выглядит это вот так. Следующий локскрин — это часы, и вместо обоев различные слова из словаря, которые можно сюда подключить. Следующий вид локскрина — это часы и умные мысли по-китайски. Последний, самый, как мне кажется, интересный локскрин — это большие часы. Получаем вот такой вот вид. Здесь также есть уведомления о пропущенных событиях, звонках или сообщениях, часы, дата, температура воздуха, время будильника и заряд батареи. Этому режиму можно найти множество применений. Например, поставить на тумбочке около кровати на ночь или на вашем рабочем месте, когда вы работаете, ну и так далее. Что касается девизов на локскрине, то иногда появляются такие вот совершенно смешные вещи. Кто знает английский, я думаю, вы поняли. Ну что же, смотрим дальше, смотрим экран. Один из комментаторов спрашивал, безопасен ли этот экран для глаз. Да, он безопасен, поскольку это E-Ink. Использование этого экрана равносильно использованию бумаги, на которой напечатано что-то чернилами. Понятно, что углы обзора здесь абсолютно максимальные, потому что это не LCD-панель. Здесь все видно с любого угла и ракурса. В некоторых обзорах говорилось о том, что на улице при ярком освещении на этом экране плохо видно из-за того, что очень сильно глянцевая пленка была наклеена, но у меня пленка матовая, и поэтому я проверял на улице, видно все абсолютно идеально, ничего не бликует. По всей видимости, Hisense обновили спецификацию, заменили пленку на матовую и сделали это очень правильно. Далее о том, как этот цветной E-Ink устроен. В основе его лежит монохромная панель E-Ink карта, поверх которой наложен цветной RGB фильтр. Выглядит это как-то так. Цветное изображение на экране получается путем смешения оттенков серого и цветов из RGB фильтра. Таким образом мы видим на экране 4096 цветов. Особенностью данного экрана, обусловленной технологией его изготовления и принципом работы, является то, что цвета на нем приглушенные и неяркие. Для примера я покажу вам, как выглядит скриншот с этого экрана на обычном AMOLED дисплее. Покажу второе изображение для сравнения. Вы можете видеть, как выглядят на этом экране цвета максимальной насыщенности.
Далее перейдем к обзору рабочего стола. На аппарате установлен Android 9. Этот Android не сертифицирован Google. В нем нет Google сервисов, Google приложений. При свайпе вправо, там где должны быть Google News или как там они называются, здесь у нас панели Hi Smart. Здесь представлена различная информация, в том числе погода, шагомер, новости на китайском языке и так далее. В прошивке отсутствует меню приложений, все приложения добавляются на рабочие столы, это сделано у Xiaomi. Торка у нас стандартная, с поправкой на адаптацию к E-Ink графике. Далее, на рабочем столе есть один очень интересный жест, выглядит он вот так, смахиваем от панели навигации вверх. И мы попадаем в E-Ink Launcher. Это те самые панели виджетов, которые на моделях A2 Pro и A6 китайской версии можно было выставлять в качестве экрана блокировки на E-Ink и постоянно иметь перед собой всю нужную информацию. О том, как настраивать эти панели, я подробно рассказывать не буду. Есть видео по Hisense A2 Pro, здесь сейчас будет подсказочка. Там очень подробно об их настройке, здесь принцип такой же. Можно добавлять панели, можно добавлять виджеты. Разница с тем же A2 Pro заключается в том, что здесь появилась возможность добавлять любой виджет на рабочий стол из тех, которые есть в системе, и пропали виджеты нотификаций, то есть их добавить нельзя. И самое неприятное заключается в том, что заблокировать экран на этих виджетах нельзя. При блокировке экрана все равно появляется локскрин. Фактически Hisense сделали альтернативный Android Launcher, при этом далеко не самый удобный, поэтому смысла в его использовании я не вижу никакого. Но его можно вообще отключить в настройках, чтобы он не появлялся. Далее возвращаемся на рабочий стол Android и смотрим вот эту кнопочку в панели навигации. Это кнопочка настройки E-Ink экрана. Здесь есть настройки подсветки, кнопка скриншота и кнопка режима отображения. Но это мы посмотрим чуть попозже, начнем с подсветки. В настройках подсветки есть ползунок, который позволяет выставить подсветку вручную. И есть 4 кнопочки, собственно, ручной режим, Night Mode, который включает всегда одинаково низкий уровень подсветки, кнопка авторегулировки при помощи датчика освещения и кнопка выключения подсветки, которая равносильна тому, чтобы ползунок двинуть самостоятельно до минимума. Как я уже говорил в распаковке, за счет фильтрующего RGB слоя белый цвет на этом E-Ink экране достаточно темный. Если сравнить с монохромным E-Ink экраном, то сразу можно заметить разницу. Белый у монохромного экрана кажется просто белоснежным по сравнению с белым у цветного. Здесь он более серый, это явно заметно. Это создает определенные сложности, потому что далеко не при всяком освещении экран без подсветки остается читаемым. Спасает авторегулировка яркости, которая работает достаточно деликатно. И работает авторегулировка яркости не так, как это бывает у обычных экранов. В чем разница? При недостаточном уровне освещения в темноте подсветка опускается до уровня Night Mode, то есть примерно до 20% на глаз. При среднем уровне освещения, например, когда вы находитесь в комнате, в которой горит не очень яркая лампочка, уровень подсветки значительно увеличивается и поднимается до значений, близких к максимальным. И когда освещение становится достаточно ярким, например, днем на улице, либо под направленным искусственным источником освещения, уровень подсветки начинает постепенно падать и снижается до нуля. То есть режим автоматической яркости на улице при ярком солнечном свете полностью отключает подсветку. Здесь я хотел бы высказать личное наблюдение. При ярком освещении на улице или на солнце разница между минимальным и максимальным значением подсветки на экране абсолютно не читается. То есть подсветку на солнце просто не видно. Дальше смотрим вот эту кнопочку, которая включает Smooth Mode либо Clear Mode. В чем разница между Clear Mode и Smooth Mode, я покажу вам на примере картинки. Вот у нас есть такое изображение, сейчас включена Clear Mode, чистый режим, где можно видеть достаточно большое количество полутонов, но при любом изменении изображения происходит полная перерисовка. При зумировании и перемещении изображение полностью перерисовывается, и за счет этого достигается хорошее качество. Если же мы включим Smooth Mode, гладкий режим, вы видите, что качество изображения ухудшилось, появилась зернистость, исчезли полутона в темных зонах, правая часть пиджака детектива Тапса стала просто черной, но зато изображение не мерцает, не перерисовывается, и этот режим более подходит для разного рода динамических сценариев, где нужно движение, где нужно листание, например, для игр, просмотра видео и так далее. Ну, давайте сразу посмотрим, что будет, если нажать на вот эту кнопочку. Здесь появляется меню настройки изображения. Можно настроить контрастность, черные и белые цвета. Сейчас покажу на примере, что будет. Вот я увеличил контрастность, видите, изображение становится более темным. Количество черных цветов также можно настроить. Добавить, убавить, выбрать тот уровень, который более подходит для конкретного контента. И белые цвета. Картинка становится чуть-чуть светлее.
По умолчанию в аппарате стоят вот такие вот значения. Черного чуть больше, чем белого, контраст на минимуме. При этом в Clear Mode, в чистом режиме, настраивается только контрастность. Черные и белые ползунки ни на что не влияют. Далее, что у нас в прошивке с языками? Языка по умолчанию 2, это стандартный вариант для Китая, английский и китайский. Я поставил More Locale 2, укатил русскую локаль, и вы можете видеть, что перевелось, а что нет. Что-то осталось по-английски, что-то стало по-русски. Галерея, инструменты, какие-то мобильные, мои файлы, музыка, видео. В настройках не русифицировалось практически ничего, только какие-то отдельные вещи. В частности, здесь вот в настройках рабочего стола почему-то вдруг в глубине появился русский язык. Восстановление и сброс, жесты на рабочем столе. Поэтому, наверное, правильнее будет сказать, что More Locale русифицирует не систему, а приложение, которое устанавливаете вы. Так, дальше поговорим о Google. Я уже сказал ранее, Google сервисов нет, Google приложений нет, Google маркета нет. Play Market и сервисы устанавливаются из китайского App Store в режиме пользователя. При попытке запустить маркет появляется сообщение о том, что нужен GMS Framework, которого здесь нет, то есть нужны сервисы не устанавливаются, соответственно маркет не работает. Далее следуют все вытекающие из этого минусы, самый главный из которых это невозможность синхронизировать контакты. Но я попытался каким-то образом заменить отсутствующий Google, в частности вместо маркета я установил APK Pure. Это приложение фактически аналогичное маркету, в нем есть все, что есть в маркете. Отличается оно от маркета тем, что при установке сначала скачивается на ваш телефон APK-файл, а потом уже устанавливается из него приложение. Но Chrome устанавливается и работает без сервисов, вполне нормально. Google клавиатура также установилась. Далее, вместо YouTube я поставил YouTube Vancet, это полный аналог YouTube, причем его платной версии. Он работает в фоне и работает при выключенном экране. Почта Gmail не работает, вместо нее я поставил Outlook. Самая большая проблема заключается в том, что далеко не все приложения работают без Google Play сервисов. В частности, игрушки, такие как танки или Asphalt 9, они без Google аккаунта не запускаются. Ну, есть еще целый ряд приложений, которые также не работают без сервисов. Это минус, да, с этим надо как-то жить. В частности, чтобы показать вам Asphalt, мне пришлось скачать его китайскую версию, которую не требуется Google сервисы, но это мы посмотрим позже. Далее давайте поговорим вот об этой вот кнопочке. Она называется E-Ink Button и может выполнять огромное количество разных задач. Самое ценное, на мой взгляд, это то, что эта кнопка может перерисовывать экран. По умолчанию здесь установлено двойное нажатие для перерисовки экрана. Покажу на примере, как это выглядит. Вот вы видите, остаются следы от значков на рабочем столе. Двойное нажатие перерисовывает изображение. И снова все чисто. Вот аналогично в галерее. Полистали, много грязи. Двойное нажатие, все перерисовано. Так, двигаемся дальше. Здесь я хотел сказать о разблокировке. Датчика отпечатка пальца здесь нет. Поэтому, если вы хотите сохранить данные, придется либо вводить пин-код, либо использовать распознавание лица. Но распознавание лица, я хочу сказать, что работает у нас здесь очень хорошо. Сейчас я вам покажу пример. Вот, он увидел мое лицо. Разблокировался. Вот он снова увидел мое лицо, опять разблокировался. Разблокировка по лицу работает даже при слабом освещении, но она не работает в темноте. Это вам не iPhone, поэтому в темноте придется вводить пин-код. Далее технические характеристики. Процессор 8-ядерный, Snapdragon 439, далеко не самое свежее решение. Графика Adreno 505, разрешение экрана 1440 на 720 HD+, оперативная память 4 ГБ, встроенная память 64 гигабайта. Батарея в аппарате на 4000 мАч. И в комментариях спрашивали о версии Bluetooth, она здесь 5.0. В Antutu Benchmark аппарат набирает 87 758 баллов. С GPS тоже все нормально, на улице спутники находятся очень быстро. GPS, GLONASS и Beidou с навигацией проблем возникнуть не должно. Далее посмотрим, как на этом экране выглядят разные приложения. И начнем с Chrome, с интернет-страницы. Сейчас у нас включена Clear Mode. Как видите, картинки красивые, но при скроллинге начинается вот это мерцание, то есть полная перерисовка. В принципе, сайты таким образом смотреть можно, но не очень удобно. При переключении на Smooth Mode изображение становится чуточку похуже, зернистее, темнее, но при этом двигается все уже более идеально. Дальше, наверное, у нас будет Яндекс.Навигатор. Смотрим изображение на экране. Это у нас Smooth Mode, гладкий режим. Зелень, лес видно, дороги различимы не очень хорошо. Дома тоже не очень хорошо различимы. При переключении в Clear Mode пользоваться невозможно, все мерцает.
ничего не видно. Возвращаем Smooth Mode. И здесь вот как раз можно воспользоваться панелью настройки изображения. Чтобы картинка была более читаема, можно добавить контраста, добавить темных цветов, убавить белых, и получаем вот такой результат. Как видите, картинка отличается от того, что было изначально. Видно абсолютно все, каждый дом, каждую дорогу. Все очень четко, информативно и красиво. Так, далее посмотрим видео. Нормально можно смотреть только те видео, которые сами по себе достаточно светлые. На светлом видео хорошо видны цвета и практически не остается артефактов. Когда же видео само по себе темное, смотреть его практически невозможно, потому что остается большое количество артефактов, полутона скрадываются, их просто нет, все отображается темным, и поэтому воспринимать такое видео тяжело. Здесь отчасти может помочь панель настройки, можно выкрутить черные на минимум, поставить белые на максимум. Ситуация становится лучше, но это все равно не спасет в случае очень темного контента. При просмотре ярких красочных мультиков никаких проблем не возникает, все видно очень хорошо. В играх абсолютно та же самая проблема, что и на видео. Когда темно, совершенно ничего не видно, остается очень много артефактов. То есть при низком уровне освещения в самом контенте видимость очень плохая. Когда в самой игре светло, все видно очень хорошо, играть можно. Остаются некоторые остаточные изображения, но в общем это не мешает. Как только в игре наступает ночь, играть становится совершенно невозможно. Я практически не вижу, куда еду. Все очень темное, от моего пальца остаются артефакты. Дальше посмотрим китайский Asphalt 9. Так вот как выглядит Asphalt 9 на цветном Ying экране. Игра слегка подтормаживает, надо приноровиться к скорости реакции, и играть вполне возможно. Под игровой нагрузкой смартфон нагревается примерно вот в этой зоне. Нагревается не очень сильно, но становится ощутимо теплым. Дальше посмотрим читалочки, FB Reader. Вот как он выглядит в Smooth Mode. Как видите, цвета сразу отображают. То при листании будет уже вот такое вот мерцание. Но изображение чуть-чуть получше. Подсветка очень комфортная, видно все хорошо, контрастность достаточная. Читать одно удовольствие. В Smooth Mode, конечно, остаются артефакты, но страницы двигаются более плавно. И в любой момент можно перерисовать изображение кнопкой. Так, и у меня есть еще Cool Reader. Cool Reader отличается тем, что здесь можно выставить белую тему специально для Ying, Smooth Mode и Clear Mode. В Clear Mode листание страниц не очень информативно и не всегда понятно, в какую сторону и как она перелистнулась. И перелистнулась ли вообще. В комментариях подписчик просил показать AutoCAD. Вот я скачал AutoCAD, можете посмотреть, как выглядят чертежи. Все очень хорошо увеличивается, уменьшается, все видно. Вот у меня есть объекты, которые особенно насыщены линиями. Увеличиваем их максимально. Каждая линия очень хорошо видна. Далее поговорим об автономности этого устройства. Я поделюсь некоторыми своими измерениями. Зарядка от 0 до 100% обыкновенным 2-амперным адаптером. 2 часа 46 минут. Просмотр видео в разрешении HD с максимальной подсветкой. Расход батареи составляет 11% в час. Использование Яндекс.Навигатора 12,1% в час. Чтение с уровнем подсветки примерно 30%, от 2,5 до 3% в час. И последняя, это игровая нагрузка, она отнимает примерно 15% заряда батареи в час. Дальше посмотрим камеру. Настройки видео. Максимальное разрешение Full HD. Настройки фото. Конкретное разрешение фотографии не настраивается. Настраивается только соотношение сторон. Normal это, видимо, 4:3. Квадрат 16:9.
Full — это соотношение сторон, как на экране. Говоря об этой камере, могу сказать, что фотографии получаются неплохие по цвету, по освещенности, по контрасту. Четкость немножко не дотягивает по сравнению с Google камерой. И главная проблема этой камеры заключается не в том, какие получаются фотографии, а в том, что оценить качество фотографий во время съемки практически невозможно. То есть, глядя на изображение на этом экране, вы не сможете сделать адекватный вывод о том, насколько качественная фотография у вас получилась. Особенно это касается съемки в темное время суток. Вот фотография, которая получилась, вот изображение, которое вы видите в камере. То есть здесь, как и в ситуации с темным видео, практически ничего не видно. Далее смотрим примеры фото и видео. Внизу есть ссылка на Яндекс.Диск, где вы можете посмотреть все эти фотографии более подробно. Пример съемки Full HD видео. Ну и записи голоса. Так, в комментах спрашивали про OTG. Сейчас проверим. Так, вот я подключил флешку через OTG. Заходим в мои файлы. И здесь уже определился USB блок памяти. Да. Вот у нас содержимое моей флешки. Батарейка здесь на 4000 мАч, поэтому можно спокойно через OTG подзаряжать другие устройства. Телефон, на который я снимаю этот обзор, уже почти разряжен, поэтому последнее, о чем я хотел рассказать, это о том, что в этом смартфоне установлен ЦАП или цифроаналоговый преобразователь. При подключении наушников в настройках можно включить режим Hi-Fi. При проигрывании музыки в режиме Hi-Fi здесь появляется вот такой значок. Благодаря аудиопроцессору качество звука в Hi-Fi режиме действительно впечатляет. Звук становится чище, глубже, объемнее, что ли. Я не знаю, какие можно подобрать слова для того, чтобы это выразить. Так что, если вы цените хорошую музыку в хорошем качестве, обязательно обратите внимание на этот смартфон. Что ж, друзья, мне пора заканчивать этот обзор. Смартфон, на который я его снимаю, практически разрядился, поэтому пришлось немножко сжать окончание. Сделаем выводы. Что можно сказать о Hisense A5C, первом в мире цветном E-Ink смартфоне? Эта вещь действительно уникальная. Среди множества однообразных смартфонов, выпускаемых разными производителями, он действительно выделяется своей необычностью, своей технологией. Им просто интересно пользоваться. Кроме того, пользоваться им очень приятно. Глаза быстро привыкают к этой мягкой подсветке, к этим мягким цветам, и после него достаточно некомфортно переходить на обычный яркий AMOLED. Конечно же, у него есть недостатки. Первый и самый главный — это отсутствие сервисов Google приложений. И второй серьезный минус — это недостаточная пригодность данного устройства для демонстрации темного мультимедиа-контента, что делает затруднительным игру в игры, просмотр темных видео и в некоторых ситуациях использование фотокамеры. В остальном же для чтения, для просмотра интернет-страниц, для работы с какими-то документами этот смартфон абсолютно идеален. А на этом я заканчиваю данный обзор. Пишите комментарии, ставьте лайки. До новых встреч!